Очередной человек, явно военный, я когда-то ранее его видел, его выступление, опять говорит по методичке, что люди, которые уехали за границу, они никто. Они не имеют права голоса, они не имеют права выбора, они должны молчать, не открывать свой рот. Они должны склать, скласть, положить, отдать свои паспорта и больше не называться гражданами Украины. Да, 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 очередной человек, который не любит свой народ. И он скажет: это не мой народ, он уехал. А тот, кто уехал ранее, до этого всего, еще пять лет назад, и там обосновал свою жизнь, сделал себе там не знаю бизнес какой-то, хорошо живут, две-три машины на семью, дом, квартира, работа. По утрам черная икра, лобстеры, кальмары, красная икра, красная рыба, баклажанная икра. А, мм, нямочка они тоже считаются для тебя уже не гражданами и токсичными, как ты сказал, токсичными гражданами, людьми точнее. И после такого всего вы хотите, чтобы эти люди вернулись из-за границы и что-то там делали. Вы в курсе, что ск сколько миллионов людей, которые являются мигрантами, уехали с Украины в другие страны, давно еще, сколько они денег присылали своим семьям в Украину? 18 миллиардов долларов в год пересылают наши украинские граждане, которые живут за рубежом, своим семьям, мамам, папам, бабушкам там, и все остальное, в Украину. И вы хотите их лишить гражданства, их называете токсичными, чтобы они отдали свои паспорта. Вы понимаете, тогда 18 миллиардов баксов в год вы больше не получите на свои яхты, виллы, дорогих женщин, І всього остального. Ні? Ну, коротше, смотрим. Я взагалі вважаю, чесно кажучи, що от е, після того, як війна закінчиться, оці люди, які кудись звалили, щось зробили, от їм просто не треба давати відкривати рот. Я якось чув таку концепцію, що хто, хто поїхав кудись, да їх можна взагалі позбавити громадянства, дати їм не громадянський паспорт, як в Прибалтіки. Да, коли там щось не зробив, то ти не можеш бути громадянином. Там, е, там треба вивчити мову, історію і так далі. І так далі. Іспити здати. Так от ті, хто поїхали, їм треба їх позбавити. громадянства, дати їм якісь. Вони не мають права, наприклад, обирати людей, вправа вла. Ну, я вважаю, що це така історія. Тобто ці люди, вони самі по собі, скажімо так, токсичні. Так, я прям погоджуюсь з вами дуже ну, сильно. Прям, я погоджуюся. вважаю, що я, я не хочу про це навіть говорити. Я, я вважаю, що ті люди, які звалили, вони мають, вони мають скласти свої, наприклад, паспорти і сказати, ми тепер там будемо не громадянами України.